После разделения языков, после крушения знаменитой Вавилонской башни, сели суть словени по Дунаеве, где есть ныне угорская земля и болгарская, то есть территория Венгрии и Болгарии. И от тех словен, разыдошися по земле и прозвавшися имены своими, где седши на котором месте. Яко пришедши седоша по реце именем Марава, то есть когда сели на реке, которая называлась Марава, и прозвавшися Марава, а другие назвались чехами. А это тоже словене, продолжает летописец, хорваты белые, сербы харутани. И так далее.